Привет! Я приехал в Тольятти. Тольятти – один из крупнейших городов России, входит в двадцатку, 19 место занимает по населению. Здесь проживает на сегодняшний день 693 тысячи человек. Город находится не так далеко от Самары и, кстати, входит в самарскую агломерацию и является в России самым крупным городом, который не областной центр. Что я знаю о Тольятти? Что это АвтоВАЗ, что это крупный промышленный город, поле для экспериментов архитекторов как раз-таки позднесоветского периода. Это все, что мне известно, а дальше я иду исследовать город, изучать его, ну и, конечно же, все покажу вам. Погнали! А начинаю я снимать город с такого места, которое находится по центру между центральным районом и самым крупным автозаводским. Здесь установлен памятник основателю города Татищеву. На таком небольшом холме около Волги поставили в 98 году памятник Татищеву. Он основал город в 1737 году. А назывался Ставрополь, а после уже был переименован в Тольятти. Об этом расскажу чуть позже. Вот такой вот памятник Василию Татищеву. Конная статуя как раз таки направлена на город, где он когда-то был в зачатке. После его затопило, когда началось строительство ГЭС, и город было решено перенести в центральный район. И вот Татищев якобы рукой показывает, на какую сторону переносить город. Город Ставрополь. Насколько я знаю, по документам, город никогда не назывался Ставрополь на Волге. Это очень странно, что на памятнике написано Ставрополь на Волге, потому что в заблуждение вводят многих, кто в этих темах особо не копается. Отсюда открывается прекрасный вид на Волгу, на Жигулевские горы. А я иду снимать город. Он поделен на 3 района. Центральный, автозаводской, самый крупный, и Комсомольский район. А начинаю я с самого крупного района в этом городе, автозаводского. Вышел на улицу Юбилейная. Наверное, она здесь самая интересная. Натолкнулся я сразу на храм во имя всех святых. Да, большой храм отстроили. А за храмом кинотеатр «Сатурн». Не знаю, работает, нет. Состояние такое, что будто работает, но не кинотеатр, а что-то другое. Синтез архитектуры и монументально-декоративного искусства. Да вы что, серьезно что ли? Кто такое пишет вообще? Это уже в 2010-м окрестили в советский модернизм. Здание, конечно, шикарное. Просто кусок заброшенного парка или сквера в центре города на Юбилейной улице. За ним есть небольшой скверик, там даже вроде как что-то есть. Странно иметь в центре города, практически в центре самого заселенного района, такие вот проплешины. Вышел я на небольшой сквер, хотя может быть это вообще одна общая территория. С советских времен нетронутый участок. Смотрите, какие плиты тут сохранились еще. Здесь разные скульптурки, воздушный шар. Там был паровоз, но там участок огорожен. Надеюсь, благоустройство идет. Когда-то построили город, а сегодня нет денег даже его благоустроить. Ставрополь. Отсылочка к старому названию города. Здесь поднимался вопрос о том, чтобы переименовать город. Город назван в честь итальянского коммуниста Пальмиро Тольятти. Были опросы разные, но большинству жителей нравится название Тольятти. Мне тоже нравится название Тольятти. Ставрополь, есть же Ставрополь. Название города Ставрополь больше бы подошло к какому-то купеческому городишке. Ну точно не вот такому городу с широченными проспектами. Здесь только Тольятти. Эхо мощной индустриализации. Небольшая птичка. Преображенский кафедральный собор. Тоже новодельный. Ну, в принципе, нужно понимать, что в Тольятти нет старинных соборов. Уже второй перекресток. Ты видишь, приятель, вот это Тольятти, вот это мой город, а здесь и любовь, и друзья. Дворец бракосочетания. Так, тут у нас небольшой сквер, сквер имени Жилкина. Ух ты ж, ёпрст, какая красота. Вот это я понимаю. Архитектура. Библиотека здесь у нас и что-то еще. Наверное, несколько организаций.
Культурный центр «Автоград». Совместная работа известных архитекторов Бориса Романенко и Бориса Бранденбурга. Строительство завершено в 1988 году. Учреждение культуры города. Ранее Дворец культуры, искусства и творчества. Памятник архитектуры советского модернизма. Ну, еще бы. Да, здание, конечно, великолепно. Что вот мне не нравится в Тольятти, так это состояние тротуаров. Где-то дорожного полотна. Городок-то не маленький, и деньги вроде как должны быть. Но только куда они все уходят? Посмотрите. Это разве серьезно? Ну, казалось бы, такое монументальное здание, торговый центр построили, создали локацию, где много движухи, при этом еще один пустырь. Почему не сделать сквер, парк, да что угодно? Я даже больше удивляюсь, почему в 90-е годы эту землю не отдали куда-то под застройку, что обычно происходило. У многих городов зеленого пространства нет, чтобы сделать какой-то сквер или парк. Тут просто огромное поле. Уже второе. А я перешел дорогу с этого поля, попал в еще один небольшой сквер, правда здесь нет никакого названия. Это сквер около торгового центра, который около Автограда. Такая зеленая пустая территория. А вот за этой зеленой территорией есть парк, который называется Фанни парк, веселый парк. Иду туда. Парк культуры и отдыха. Тут есть много разных детских развлечений, колесо обозрения. Но самое, что привлекло внимание, это небольшой пруд. Он искусственный. Ух ты, какая чистая вода. Здесь детские катамаранчики. Прикольно. Карусельки, кофепоинты, кафешечки. Так, а тут у нас что, пляж? А тут у нас бассейн. Вау! Блин, прикольно. Я даже не ожидал. Не ожидал такое увидеть. Слушайте, а круто. Это прикольно смотрится на фоне такой серой панельки. Как будто я попал немножечко на курорт. А так, конечно, парк подушатанный где-то чуть-чуть. Маленько обновить аттракциончики, переложить бы здесь плиточку. Но бассейн крутой, да. Аллея счастливой Тольятти. Зонтики. Выставочный зал в честь 50-летия АвтоВАЗа и выпуска первого легкового автомобиля. Небольшой сквер, скульптурная композиция ВАЗ-2101. Забавно. Вот этот вот длинный сквер в честь 50-летия АвтоВАЗа назван. А параллельно скверу, вот где зелень и ограждение, туда, это Парк Победы. Вначале, наверное, покажу вам сквер. Совсем маленькие деревья здесь посажены. Фонтан. Девчонка просто кайфует. Видно, что сквер сделали недавно. Использовали даже какие-то немножечко современные хорошие элементы. Еще один фонтан. Такой больше просто водоем, чем фонтан. А вот и выставочный центр. Ух ты, какая длинная панелька. Каждый жилой блок, дом соединен между собой такими вот пролетами. Тольятти — это город экспериментов той эпохи, архитекторов, которые были скованы постановлением 1955 года, хрущевским. И они такие: так, есть же Тольятти, сейчас мы тут что-нибудь сделаем интересное. Выставочный комплекс, но он закрыт почему-то. Есть кофепоинты небольшие, что уже хорошо. Но от жары не спрятаться здесь нигде. Абсолютно. Хотя бы зонтики сделали. Есть велодорожки, можно арендовать велик. Казалось бы, сделали классный сквер, а народу здесь нет. Потому что элементарно никто даже от солнца не может укрыться. Около фонтанов немножко детей прыгают, потому что жарко. А вся остальная территория сквера пустая. Территория сквера большая, денег сюда вбухали кучу. Но если у вас куча денег, почему вы тогда не пересаживаете сразу крупные деревья? Зачем садить вот эти вот маленькие, которые будут расти 30 лет? Есть небольшие холмики. Поиграли где-то с ландшафтом. Еще один небольшой искусственный пруд. А дальше у нас скейт-площадка. Скейт-площадочка. Кстати, прикольная. Небольшая воркаут-площадочка. А здесь просто место посидеть. Первый автомобиль ВАЗ-2101. 19 апреля 1970 года. На логотипе еще Тольятти. Какой он идеально новый. Классно. Ну и на этом у нас заканчивается сквер. Я плавно перехожу в Парк Победы. А Парк Победы уже с высокими деревьями. Здесь прохладненько. Так, первое, что мне попадается на глаза,
это «Ожидание солдата». Современный памятник в честь 75-летия Победы. А задний фон здесь сделали вот такими треугольниками. Смотрите, какие классные треугольнички. Это у нас гранит. Класс, выглядит симпатично. Немножко военной техники. Но это не самое главное. Самое интересное вот. Мемориал в честь 40-летия Победы. Советский классный монумент с кольцом. Плюс здесь барельефы. А по центру вечный огонь. Подвигу народа вечная слава. Да, монумент классный. Наверное, это самое красивое, что есть в Парке Победы. Вниз через дорогу от Парка Победы дворец спорта «Волгарь». Архитектор Карпухин, здание 69-го года. И это пушка. Здание крутое. Подобных, похожих строений, конечно, много. Но, по-моему, это самое огромное, что я видел из подобных. Рядом с дворцом спорта итальянский сквер. Это еще лайтбокс, все подсвечивается. Арка. Микроарка с подсветкой. Сквер совсем какой-то пустырь. Гуляя по скверу, буду наслаждаться видом дворца спорта. А тут у нас фонтан, но фонтан не работает. А я спустился к Волге. Вот по вот этому кадру, который вы сейчас наблюдаете, попробуйте сказать, что я нахожусь в 700-тысячном городе. Просто поле. Из города через дорогу я вышел вот в этот клочок природы. А после этого зеленого клочка уже набережная. Хороший забор. Советский еще сохранился с логотипом. Отсюда открывается прекрасный вид на Волгу. Необъятное водохранилище. Кусок набережной огорожен забором из-за того, что там провалы в земле. Набережная старенькая и где-то не очень живучая. Вон, пытались провал засыпать строительным мусором. Вот такой вот здесь пляжик. Сохранился еще старенький пляж. Старенькие раздевалки. Набережная в очень плохом состоянии. Какое-то здание. Кстати, здание недавно построили, но уже выбиты окна все в стеклопакетах. Пойду снимать дальше город. Поднялся я, значит, с набережной. Первое, что мне попадается, это здание дворец детского юношеского творчества. Такое вот здание. Не особо мне нравится в плане дизайна, но такое есть. Детская музыкальная школа. Хорошая. Следующее здание после музыкальной школы – театр юного зрителя. Но, к сожалению, администрация театра юного зрителя абсолютно не разбирается в искусстве, потому что они смогли позволить завесить шикарное здание баннерами. Здание классное. Можно заказать классный аккуратный леттеринг, который будет как основное название, прикрепить его. Сделайте отдельный информационный стенд для баннеров, и будет великолепно. Тем самым вы привьете хорошие культурные качества следующим поколениям. Я приехал немножечко на другой конец района автозаводского, к Волжскому автомобильному заводу. Вот там он вдалеке уже виднеется. Вышел за одну остановку до завода. Ощущение, что я иду не к самому главному автомобильному заводу страны, а куда-то вот в Чернобыль. В Березниках к автовокзалу я так шел. Вот что-то похожее. Район называется Автозаводской, потому что вот как раз-таки ВАЗ. В 1967 году был построен завод, и в 70-м на продажу уже выходили первые автомобили. По мере того, как строился завод, развивался район. Музей АвтоВАЗ, кстати, вроде как. Шикарный советский модернизм. Черные такие классные здания. Круто выглядят. Да, строение, конечно, великолепное. А вот и головной офис ВАЗ. Я ступил на площадь около АвтоВАЗа. АвтоВАЗ, ну вы что, нормальный тротуар постелить не могли возле себя? Самый главный автомобильный завод страны. Логотип, конечно, отсюда уже не видно, на крыше он находится. Такое вот строение, стеклянная коробочка такая в современной отделке. Самая главная достопримечательность города у многих, не только жителей города, но и людей, наверное, рожденных в Советском Союзе, этот город как раз-таки и ассоциируется с АвтоВАЗом. Когда-то они сделали действительно народный автомобиль, но сегодня репутация у ВАЗа не самая лучшая. Буквально пройдя 1,5 километра от завода, ближе к центру, на кольце есть стелла, которая называется «Ладья». Тоже является одним из символов города. А я еще пройду 1,5 километра до железнодорожного вокзала Тольятти. Хочу на него посмотреть. Говорят, он классный. Судя по всему, здесь когда-то еще и автовокзал был.
Такие вот платформы остались. Вокзал из себя представляет шикарнейшее здание советского модернизма. Сохранил свой первоначальный облик. Вокзал шедевральный, но очень грустно видеть город и архитектуру монументальную в таком состоянии. Возможно, благодаря тому, что в городе нет денег и всем в принципе наплевать на это, никто просто по достоинству не может оценить. Это все сохранилось. Потому что если бы были деньги, скорее всего, это бы все обшили профлистом или композитными панелями, как это любят делать. Но город, конечно, в очень грустном состоянии. От ЖД вокзала я пришел в ЖК Южный бульвар. Тут у нас новостроечки. Вполне себе симпатичный и хороший двор. Слушайте, наверное, это лучшее благоустройство вообще в городе. Меня заинтересовал один объект, ради которого я сюда шел. Это Высоцкий. Арт-объект, который сделан из труб. И нарисован, да, на трубах. Кстати, в форме гитары выполнена такая вот скамейка, а внутри рассада. Есть еще подсветочка ночью на Высоцкого. Класс. А двор крутой. Шезлонги, хорошие скамейки, урны из таких напилов, деревьев. Классная тропиночка. Площадка для выгула собак. Детская площадка классная. Маленькая, но прикольная. Подъезды в уровень. Отдельный отсек под кондиционеры, чтобы не портить фасад. Лавочки около подъездов, урны. Небольшая зеленая прорезь. Заниженные тротуары. Все спуски занижены. Ух ты. Класс. Красота. ЖК Южный бульвар, улица Владимира Высоцкого, 9. Кто живет в Тольятти, увидит это видео, приезжайте по этому адресу, если вы еще здесь не были, и посмотрите, как должен выглядеть ваш двор. А вот соседний дом, Итальянский бульвар, 24. Дворик попроще, но тем не менее тоже хороший. Тут есть памп-трек, можно покататься. Тут есть теннисный стол, воркаут-площадка, покрупнее детская площадка. Наверное, эти два двора, судя по всему, проектировали разными, чтобы как раз-таки разнообразить наличие инструментария во дворах, чтобы можно было прийти с соседнего двора с шикарным благоустройством, здесь покататься на роликах, позаниматься на турничках, спортиком, поиграть в теннис, ну, либо сходить в тот двор, чтобы просто понаслаждаться эстетикой. Но в целом, в совокупности, да, классно. А чуть дальше уже такие попроще домики и попроще дворы. Вот еще какой объект я пропустил. Это спортивный комплекс «Олимп». Посмотрите, какой он классный. Универсальный спортивный комплекс. В 1985 году был достроен. Олимпийские кольца на козырьке входной группы. Блин, это крутое здание, конечно. Что ж, я в центральном районе. Начинаю снимать с драматического театра. Небольшой фонтанчик. Театр «Колесо». По разным рейтингам городок Тольятти попадает не в самые лучшие списки. И экологическая обстановка такая себе. И состояние города оставляет желать лучшего где-то. Центральный район не такой большой. Тут не так много интересного. В центральном районе проживает где-то 100 с лишним тысяч человек. Думаю, сейчас тут точечно обойду его быстренько. Я тут, значит, на площадь пришел. А тут какая-то ярмарка. Продают все, что можно продавать. Вещи, продукты. Центральная площадь сегодня похожа на рынок. Часовня, арка, арка-колокольня и Николай Чудотворец, да, с фонтаном. Небольшой зеленый участок на площади, скверик с часовней. И тут фонтанчик есть по центру. А фонтанчик прикольный. Ручеек, водопад. Тут еще должен был быть фонтан. Кстати, да, они советские такие. Здесь несколько конструкций советских фонтанов. Там мозаичка на дне в виде цветочка. А второй это тоже такой же ручеек с водопадиками. Шикарно, что сохранились
и работают такие интересные маленькие фонтанчики. Площадь, конечно, советской эпохи не подлежала реконструкции. Ну и доминанта здесь это такой вот совмод ДК Тольятти. Созидатель, почетный гражданин, меценат Николай Абрамов. Посмотрите, что я вижу. Вот это мощь. Как же круто смотрится. Это то, ради чего я приехал в Тольятти. Советский модернизм, советский реализм, да и вообще в целом советская эстетика в архитектуре и искусстве. Очень круто выглядит. Новостроечки появляются средь советских застроек. А напротив площади вот этот вот зеленый лес, это центральный парк. Хочу показать, какое ограждение у парка. Вот такой вот бетонный столбик цилиндрической формы и классный чугунный заборчик. Выглядит круто. Эстетика, да, ограждений, посмотрите, как делали раньше и что ставят сегодня. Вот такую вот хреноту позорную. Судя по всему, центральный парк тоже с советского времени особо никто не трогал. Еще старые лавочки стоят, урны. Что-то появилось современное. Памятники. Вот вижу спортивную площадку. Ну и все, в принципе. Такой обычный парк. По центру парка установлен памятник Ленину. Так, я вышел из парка и иду по направлению к следующей площади. Площадь Свободы. На площади Свободы есть симпатичное здание сталинского неоклассицизма. Театр кукол. Такое классическое, максимально типовое. Перед театром парковка. Тут футбольное поле, стадион, спорткомплекс Труд. И вот здесь уже что-то похожее на площадь Свободы. Обелиск славы. Тут, кстати, вечный огонь. И сбоку сразу тоже сталинская неоклассика. Тут у нас администрация городского округа Тольятти. Идеально выбеленное здание. Просто идеальнее не видел. А с другой стороны, напротив администрации городского округа, здание администрации района Ставропольского. Но город Тольятти находится в областном подчинении. Хотя является центром района, да. Вот отсюда начинается бульвар Молодежный. И еще один бульвар уходит вдаль. Памятник Карлу Марксу. Но туда, я думаю, смысла идти особо нет. Кто-то в квартире соскучился по деревянной избе. Забавно. Бульвар Молодежный приводит к такой вот небольшой площади искусств с филармонией. Тольяттинской филармонии. Тут фонтан, правда, не работает. Вот так выглядит филармония, и она довольно-таки хорошо выглядит. Ух ты, да ладно, я совсем забыл, что Никитос Мельникос из Тольятти. Круто. Его котейки. Сколько брожу по Тольятти, только сейчас заметил. Хотя их достаточно много, судя по инстаграм-аккаунту. И второй котейка Мельникоса — Люби. Что ж, я приехал в третий район, Комсомольский. Начну снимать с набережной. Комсомольский — это самый маленький по численности райончик, но он был один из первых основан. Делится на два жилых массива. Вот основной центр и чуть подальше туда к станции Жигулевское море. Послушай, приятель, ты не был в Тольятти, а значит и женщин красивых пока не видал. Олег Митяев. В 50-х годах начали перекрывать Волгу, строить Куйбышевскую ГЭС. Сегодня это Жигулевская ГЭС. Часть города была затоплена. Эту часть города переносили в центральный район. И как раз таки город начал вот отсюда расти, потому что здесь формировались рабочие поселки, соцгород, Комсомольск, Шлюзовой. Туда я доберусь чуть попозже. Там, кстати, немножко даже сохранилась сталинская архитектура. Набережная особо из себя ничего не представляет. Это высокий холм. И здесь несколько уровней тропинок, дорожек. Почему-то нет лестницы, может, я где-то пропустил ее, но приходится подниматься вот такими зигзагами. Набережная максимально пустая, мертвая. Я даже не представляю, сколько денег надо вложить, чтобы здесь все благоустроить. К тому же еще Комсомольский район, не центр города. Мне нравится вот эта вот дамба небольшая. Дамба ли она называется? Вот такая бетонная конструкция. Там уже деревья выросли. Прикольно выглядит. Мне кажется, вот туда попасть, там такие фотографии можно наделать классно. Да, видочек, конечно, космос.
Поднялся я чуть выше и вышел к Центральному парку культуры и отдыха. Такой небольшой сосновый парк. Немножко детских площадок, но самое классное здесь это сосны и большое пространство погулять. А еще лавочки есть посидеть. Все скромненько. Молодая гвардия. Ульяна Громова. 1924-1943. Такой вот монумент интересный. Сквер Маяк. Конструкция, напоминающая гидроэлектростанцию. Это такой фонтан. Отсюда идет вода. И вот такой канал небольшой прорыт с мостиком. А по центру остров, который засадили многолетками. Кстати, выглядит классно. В целом прикольно обыграли фонтан. Такого я не встречал. Я тут почитал комментарии к этому скверу Маяк. Здесь когда-то был кинотеатр. И очень много недовольных, мол, снесли кинотеатр и сделали какой-то колхоз. Здесь был такой типовой советский проект киношки. У кинотеатра Маяк был классный леттеринг. Не знаю, если оно было в идеальном состоянии, конечно, жалко здание. Если оно рассыпалось, тогда окей. Потому что сквер, в принципе, хороший. Тут даже вкратец на стене историю города описали. Краткая историческая справка города Ставрополь-Тольятти. Напротив сквера Маяк речной вокзал. Великолепное здание. Его даже отремонтировали. Здание, конечно, обшили композитными панелями, и оно потеряло свой первоначально классный вид. Так как основная часть здания из стекла, мне показалось, что ремонт был хороший. Особо ничего не затронули, но затронули бетон. Сразу рядом с вокзалом есть небольшой кусочек набережной. Набережная небольшая, тут рядышком зеленая зона, но она практически пустая. Но зато какой открывается вид замечательный отсюда. Это, наверное, самое главное. Ух ты, что я увидел. Дворец культуры Тольятти Азот. Какой мощный совмод. Здание классное. Маленько тоже после ремонта. Чуть-чуть пластика, что не классно смотрится. Но, тем не менее, сама конструкция превосходная. В Комсомольском районе есть микрорайон Шлюзовой. И тут есть сталинская архитектура. Вот эти даже симпатичные домики. Ух ты, какой домик классный. И неплохой вид. Неплохой вид на сопочки. Маленькая набережная Шлюзового микрорайона. Ну, домики, кстати, симпатичные построили в райончике. Постарались в свое время. А хоть и проекты типовые, но симпатичные. И райончик такой получился милый у воды. Таллинские райончики всегда миленькие. Жалко, что маленький только тут. Ух ты, посмотрите, какой милый домик с таким большим балконом. Небольшая площадь Никонова в этом районе и монумент, посвященный Никонову. Монумент очень крутой. Маленький такой пятачок сталинской архитектуры, симпатичный. И на этом все. Вот такой вот комсомольский райончик. Поснимал я Тольятти, поездил по всем его разбросанным районам. От 700-тысячного города я ожидал гораздо большего. Единственное, что мне понравилось и что здесь прекрасно, это советское наследие в виде архитектуры, да и впрочем, это все. С развала Советского Союза в городе особо-то ничего и не менялось. Да, появились какие-то новые ЖК-кварталы. Есть даже один хороший пример, который я снял вот с Высоцким. Но это такое исключение из правил больше. И все. Пару сквериков, которые благоустроенные, тоже не особо круто. Вернем 21 миллиард Тольятти. Вот такие вот предвыборные плакаты я видел в городе. Конечно же, никто не вернет эти деньги в Тольятти. Судя по всему, денег у Тольятти нет. 21 миллиард бюджета для такого города, я думаю, поменял бы картинку целиком и полностью. Очень жаль видеть когда-то мощный советский город в таком положении и состоянии на сегодня. Кстати, немножко вне контекста, но из приятного. Запустили «Ласточку» между Самарой и Тольятти, станцией Жигулевское море. 1,5 часа езды с комфортом и недорого. Это круто. Вот такой вот Тольятти. А я поехал в следующий город. Увидимся с вами в следующем видео.